Вот показываю лайфхак. Как вы думаете, что это за блинчики? Вот это все цемент, который образовался от воды в термопоте. И воду мы брали в основном или из колодца, и последнее время мы брали из бювета. И вот смотрите, что в термопоте. Вот, пожалуйста, залили дождевую воду. И вот, пожалуйста, вам очистка. И я так понимаю, что точно так же чистятся и наши капилляры, наши почки и все такое прочее. Потому что мы сейчас стали употреблять вот эту очищенную дождевую воду. Я вам даже отдельно покажу, как мы ее собираем.